Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы расскажем о крупном пожаре на улице Лагерная. Поджог мы исключаем, потому что мы здесь все мирно живем. Семья с несовершеннолетним ребенком осталась без крыши над головой. Покажем, как упавшее дерево на улице Баттершина лишило людей балконов и автомобиля. Проснулся от того, что трясется дом. Предъявите справку или СМС-код. Вы с Ловеческого района едете? Или да, сейчас с Столбищ еду. Как инспекторы проверяют водителей на въезде в Казань. Об этом и не только. Прямо сейчас. Семья с ребенком без крыши над головой. Их дом сгорел этой ночью на улице Лагерная. Пострадавших нет. Хозяева жилища успели спастись до того, как пламя охватило их дом. Нафиса Минязова была на месте происшествия и узнала причину возгорания. Мы ребенка укладывали. Вот нас сосед разбудил. Вышли. Тут уже горит. Соседи Погорельцев отметили, этой ночью их разбудил стук в окно. На улице стояла семейная пара вместе с ребенком и просила о помощи. Их дом охватило пламенем, но супруги и их 14-летний сын успели выбраться из полыхающего дома. Вскоре на место происшествия вызвали пожарных. От чего началось возгорание, никто не понимал. Баню не топили, проводку менял он. Поджог мы исключаем, потому что мы здесь все мирно живем, никакого поджога не может быть. Полыхающий дом сняли на телефоны очевидцы. К тому моменту огонь охватил как его, так и надворные постройки. Там, надеюсь, людей не было. Прибывшим на место огнеборцам удалось предотвратить перекидывание пламени на соседнее здание. Справиться с открытым горением на площади 91 квадратный метр им удалось меньше, чем за час с момента вызова. Предварительная причина пожара – нарушение правил устройства и эксплуатации электрооборудования. И самое страшное, что весь Татарстан сейчас находится дома на самоизоляции. А эта семья осталась без крыши над головой. Будем надеяться, что они застраховали свое имущество и хоть как-то смогут выйти из минуса. Нафиса Минязова, Константин Лушуев. Вызов 112. Дерево высотой в пятиэтажный дом упало сегодня ранним утром во дворе дома по улице Баттершина. Под удар попали не только балконы квартир, но и автомобиль Део Матис. Раздавленная легковушка уже не подлежит восстановлению. Причина происшествия в материале Айгуль Бадруддиновой. Проснулся от того, что трясется дом. Утро для жителей дома по улице Баттершина было явно недобрым. В районе 6 часов на балконы их квартир упало дерево. Оно было высотой в пятиэтажный дом. После падения дерево повредило не только фасад здания, но и окна квартир. Больше всего досталось жительнице верхнего этажа. Ее автомобиль, на который упал тополь, уже не подлежит восстановлению. На ровном месте никаких предупреждений, ничего не было. А только одно дерево, получается, упало, или там несколько потом повалилось? Одно дерево упало, да. Оно гнилое, что ли, было, или что-то? Ну, говорят, внутри, да, там. Большая удача, что дерево упало ранним утром, когда на улице никого не было. В ином случае последствия были бы куда трагичнее. Вы сейчас как-то уже решили, что будете дальше делать, там, кому-то обращаться за компенсацией? Ну, это все думаем, решается. То есть пока еще неизвестно, да, там управляющая компания или кто там будет? Как сказали, что ремонт балкона будет возмещенный. А машина? А машина пока мы еще думаем. Чтобы избежать повторения событий, коммунальщики начали очищать двор от старых деревьев. Айгуль Бадруддинова, Айрат Назипов, Наиль Абдуллин. Вызов 112. 5 лет лишения свободы грозит мужчине, обвиняемого в убийстве кота своей подруги. Как полагает прокуратура, 9 декабря прошлого года нетрезвый мужчина зашел в квартиру своей возлюбленной и жестоко расправился с принадлежащим хозяйке животным. Мужчина схватил кота, нанес ему острым предметом удар по горлу, после чего несколько раз ударил по телу, а затем с силой бросил о стену. От полученных травм животное скончалось. Вину обвиняемый признал лишь частично. Прокуратурой Советского района города Казани в суд направлено уголовное дело по обвинению 30-летнего жителя Республики Татарстан, которого обвиняют по части 2 статьи 245 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это жестокое обращение с животными, повлекшее его гибель, которое было совершено с применением садистских методов. Полицейские Казани задержали 2 уроженцев Пензенской области, подозреваемых в мошенничестве. Как считают оперативники, мужчины обманули продавца микросхем на 15 тысяч рублей. Стражи порядка полагают, это уже не первое их преступление. Схема обмана в репортаже Алии Хайруддиновой. Обманули, деньги взяли,
по завышенной цене продали. Жертвой обмана, по версии полицейских, стал индивидуальный предприниматель, который торговал радиодеталями в павильоне по улице Липатова. Все началось с того, что к нему подошел неизвестный и предложил купить микросхемы. Позже в разговор включился еще один незнакомец, сделавший вид, что его заинтересовал этот товар. В присутствии продавца мужчины договорились между собой о купле-продаже крупной партии устройств. При этом покупатель, оставив номер мобильного телефона, якобы пошел за деньгами и попросил продавца подождать. Спустя время неизвестный подошел к предпринимателю и пояснил, что торопится и не может дождаться клиента. Мужчина попросил забрать товар, оплатить его, а затем передать покупателю. Для подтверждения своих слов он позвонил последнему, который подтвердил, что в скором времени вернется за устройствами, и попросил у потерпевшего их временно выкупить, обещая выплатить вознаграждение. Поверив незнакомцам, мужчина отдал свои деньги за микросхемы, однако за ними никто не пришел, а номер телефона абонента стал недоступен. Ущерб составил 15 тысяч рублей. О случившемся он сообщил в полицию. Стражи порядка установили личности мужчин. Ими оказались уроженцы Пензенской области. Одного из них впоследствии задержали в Чебоксарах. За что задержано? За мошенничество в городе Казань. Как считают оперативники, 19 и 50-летние мужчины могут быть причастны к другим преступлениям, совершенным в городе. Всех, кто пострадал от их действий, могут обратиться по телефонам, указанным на экране. Алия Хайрудинова, Айрат Назипов, вызов 112. А на улице Шамиля Усманова ограбили магазин косметики. Инцидент произошел в вечернее время суток. По предварительным данным, в торговую точку зашел молодой человек. Он набрал в корзину туалетную бумагу и товары бытовой химии. Подойдя к кассе, покупатель сделал вид, что собирается расплатиться. Но, застав продавцов врасплох, он попросту убежал из магазина, забрав с собой все, что успел прихватить. Парня не догнали. На место приехали полицейские. Сейчас им предстоит установить личность злоумышленника и подсчитать сумму ущерба. Решается вопрос о возбуждении уголовного дела. Несколько экипажей патрульно-постовой службы приехали на вызов о ножевом ранении на улице Челнинская. Заявитель сообщил, что нуждается в помощи и находится в квартире. Впрочем, раненую стражи порядка на месте не обнаружили. Выяснилось, что семейная пара выпивала спиртные напитки, после чего поругалась. Женщина, испугавшись за себя, вызвала экстренные службы. Не предъявил справку или СМС-код, не попал в город. В дни режима самоизоляции полицейские и автоинспекторы проводят тотальную проверку водителей и пассажиров на въездах в столицу республики. Кто ее не прошел и что ждет нарушителей режима, расскажет Айрат Назипов. Вот, пожалуйста, справку вашу, водительское удостоверение либо паспорт. Именно такими словами теперь встречают водителей, въезжающих в город. Чтобы без проблем попасть в столицу республики, шофер и его пассажиры обязаны предъявить справки с работы или же СМС-коды. Вы с Лаишевского района едете? Или Да, сейчас в Столбищ еду. Столбищ едете. Дорога ремонтируют. Полицейские останавливают весь поток и проверяют едва ли не каждого въезжающего в город. Процедура занимает несколько десятков секунд. Куда едете? С работы на работу? С дачи домой. У вас СМС? Да. А режим соблюдаете вообще? Обязательно. 2 недели. Здоровье дороже. Заехать в город без справки и действующего СМС-кода практически невозможно. Тех, у кого их нет, стражи порядка не пускают в город и разворачивают их в обратном направлении. Впрочем, есть и те, кто едет не то что без справок, но и вообще без права управления. У инспекторов возникли вопросы к водителю «Шевроле Нива». А вы не боитесь вот так ездить без справок? Оказалось, что автомобилист был лишен водительских прав 1,5 года назад в Набережных Челнах за езду в нетрезвом виде. С того момента он не сдал права и ездил с ними, надеясь на фортуну. Сегодня одна от него отвернулась. В ходе проверки в отношении гражданина был составлен административный материал по статье 12.7.2, который грозит или штраф в размере 30 тысяч рублей, или арест до 15 суток на усмотрение судьи. Транспортное средство будет помещено на специализированную штрафстоянку. Подобные проверки полицейские проводят на всех въездах в город. Более того, во время режима самоизоляции пеший патруль проверяет жителей и в самом городе. За неуполнение правил поведения при введении режима повышенной готовности нарушителям может грозить штраф от 1 до 30 тысяч рублей. Айрат Назипов, Наиль Абдулин, вызов 112. Это все, о чем успели вам рассказать. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи. И не бросайте вызов судьбе, вдруг она его примет.